В условиях нарастающего геополитического напряжения в Ближнем Востоке президенты России и Турции Владимир Путин и Реджеп Таип Эрдоган провели очередной телефонный разговор. Основными темами диалога стали вопросы двустороннего сотрудничества, укрепление торгово-экономических связей, а также обсуждение актуальной международной повестки, в частности, обострение ситуации в Сирии. Картина на Ближнем Востоке остается тревожной. Сирия вновь оказывается в эпицентре конфликтов и геополитических маневров. Министр иностранных дел Турции Хакан Фидан провел телефонный разговор с сирийским коллегой Асадом Хасаном Шейбани, в ходе которого Турция выразила серьезную обеспокоенность событиями на юге Сирии. Анкара настаивает на необходимости уважения суверенитета, территориальной целостности и политического единства Сирийской Арабской Республики. При этом Турция заявила о готовности содействовать восстановлению стабильности и мира в стране, подчеркивая важность международного диалога и совместных усилий. Вместе с тем, позиция Турции по поводу действий третьих сторон в сирийском конфликте остается жесткой. Министр Фидан публично выразил обеспокоенность в связи с нарастающим военным давлением со стороны Израиля, которое, по мнению Анкары, создает дополнительные риски для стабильности региона и будущего сирийского народа. На сессии Совета безопасности ООН он подчеркнул, что терпение Турции на исходе, а Израиль якобы демонстрирует нежелание идти по пути мира и стабильности. Фидан предупредил, что если стратегия усиления военного давления не будет пересмотрена, последствия могут стать катастрофическими не только для Сирии, но и для всего региона. Сирийский юг остается ареной ожесточенных столкновений. Перемирие, достигнутое между дружественными общинами друзов, бедуинскими формированиями и правительственными войсками, продержалось менее суток. Сейчас военные действия возобновлены с новой силой. Друзы готовятся к обороне на двух фронтах. Против бедуинских ополченцев, которые активизировались и захватили несколько кварталов в Сувейде, а также против регулярных сирийских сил. В свою очередь, правительственные войска пытаются восстановить контроль над ситуацией, но сталкиваются с проблемой идентификации сторон конфликта, что осложняет проведение операций. В это же время Израиль продолжает усиливать свое военное присутствие в регионе, нанося авиаудары по объектам в Дамаске, а также по колоннам сирийских войск, что сопровождается переброской дополнительных дивизий к сирийской границе. Особое беспокойство вызывает удар, нанесенный впервые за долгое время по зданию штаб-квартиры в центре сирийской столицы. Эксперты отмечают, что это сигнал не только Дамаску, но и всем заинтересованным сторонам о готовности Израиля к дальнейшим действиям, что значительно повышает риск эскалации. Позиция правительства Израиля под руководством Биньямина Нетаньяху демонстрирует намерение использовать сложившуюся ситуацию для ослабления позиций сирийского режима и снижения его влияния в регионе. Несмотря на формальные заявления о готовности к переговорам при поддержке США и посредников, реальная политика остается достаточно жесткой. Лидер переходного правительства Сирии Ахмед аш-Шараа оказывается в сложном положении. Он сталкивается с серьезными вызовами внутренней раздробленности и недостатком контроля над вооруженными группировками, что существенно ограничивает возможности эффективного управления страной. Этот фактор существенно осложняет реализацию политических и дипломатических инициатив, а также усиливает внутреннюю нестабильность. В сложившейся ситуации перед сирийским правительством стоит выбор между двумя вариантами. Либо оно сумеет восстановить контроль над территорией, разделить и усмирить воюющие стороны, либо конфликт перерастет в полномасштабную гражданскую войну с разрушительными последствиями для мирного населения и всего региона. По последним сообщениям ближневосточных СМИ, силы сирийского правительства начали активное наступление в районе Эс-Сувейда, несмотря на недавние заявления дружественных друзских общин о полном контроле над городом. Ситуация на границе также характеризуется высокой динамикой. Друзы из Израиля свободно пересекают границу в Сирию, а сирийские друзы возвращаются обратно. Это свидетельствует о сложных межэтнических и межгосударственных связях, которые осложняют политическую и военную картину региона.
Положение ключевых фигур, таких как лидер джихадистских объединений Аль-Джулани, который является президентом Сирии, остается неясным. Его местонахождение неизвестно, а контроль над различными вооруженными формированиями крайне ограничен, что создает дополнительную нестабильность. Гуманитарная ситуация в Эс-Сувейде и прилегающих районах остается критической. Христианская община и местные власти заявляют о фактической блокаде региона, о нехватке воды, продуктов и медикаментов. Местные религиозные организации призывают к немедленному открытию гуманитарных коридоров и прекращению осады. В международном сообществе сохраняется напряженный интерес к развитию событий. Турция, заявляя о своей роли стабилизатора, усиливает риторику и настраивается на более активное участие в разрешении кризиса, в том числе и с возможной военной составляющей. Особое значение в этой ситуации приобретает роль Азербайджана. Баку стоит перед сложным выбором: поддерживать ли стратегические отношения с Израилем, который является одним из главных союзников и поставщиков вооружений, или укреплять братские связи с Турцией, которая остается ключевым партнером и союзником. Усиление конфликта между Турцией и Израилем осложняет этот выбор и создает новую дилемму для азербайджанского руководства. При этом и Турция, и Израиль сталкиваются с серьезными внутренними экономическими вызовами. Для обеих стран участие в региональных конфликтах является одним из способов отвлечь внимание общества и попыткой найти второе дыхание в политике и экономике. В такой ситуации Иран занимает выжидательную позицию, усиливая свое влияние и пользуясь ситуацией. Президент Азербайджана Ильхам Алиев оказывается перед важным историческим вызовом. Ему предстоит принять решение, которое окажет значительное влияние не только на будущее страны, но и на стабильность всего Южного Кавказа. Семейные, политические и геополитические связи создают непростые условия для выбора, а последствия могут оказаться очень серьезными. Постскриптум. Представитель США по Сирии Том Барак сообщил о достижении соглашения о прекращении огня при поддержке премьер-министра Израиля Биньямина Нетаньяху, президента Сирии Аль-Шараа и Соединенных Штатов. Соглашение также получило поддержку Турции, Иордании и других соседних стран. Он призвал друзов, бедуинов, суннитов и другие меньшинства сложить оружие и сплотиться вокруг общей сирийской идентичности, ориентированной на мир и развитие. Отметим, что это, вероятно, уже третье перемирие за последние 2 суток. Посмотрим, насколько оно окажется устойчивым. Пишите ваше мнение в комментариях и подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропускали самые важные и актуальные новости мира и Ближнего Востока.